Изготовил на заказ 3D камин нестандартного размера. Такое симпатичное пламя. При свете снимаю. Управление с пульта, 3 режима. Звук, подсветка, управление пламенем. Такое симпатичное пламя. На китайских такого не будет. Там светодиодные лампы используются. Там просто идет пар, подсвеченный оранжевым цветом. Здесь используются хитрые лампочки. Сейчас покажу. Такие вот лампы используются от оранжевого до желтого. За счет этого происходит здесь желтый, тут оранжевый, тут желтый, как в настоящем пламени. На светодиодах такого никогда не будет. Максимальный эффект пламени достигается за счет вот таких ламп хитрых с покрытием. Всем спасибо за внимание. Делаю на заказ вот такие очаги. Обращайтесь, кому надо.